Багато получила, значит, комментарии вот наших соседей. Вы поняли, от каких соседей, которые пишут. Я тут поставляю, я там для кое-что ну, сделала скриншоты, просто чтобы вы почитали, что пишут соседи. Вот, значит, там что, ой, хорошо, что Трамп не советуется со Стивеном, а то пусть это, ну, типа, смешно и до сих пор вы верите в Дедушку Мороза, то кому то вот это вы пишете, Да кому то вот эти ваши письма, ну что Стивен понаписывал, кому они надо? Так вот, вы ж просто, ну ваш Дедушка сидит в бункере, и вы понимаете, что, вы, что ему вы не можете на письмо прислать, ничего не можете. А в Америке все это возможно. Стивен как гражданин своей страны, он отправил письмо, выразил свою позицию. И сенатор ему ответил, ну, понятно, что не сам сенатор это письмо писал, что у него есть для этого секретари. Но, тем не менее, ответ получен. Я сейчас, я сейчас вам его зачитаю и покажу. Он тут на английском, я переведу на русский, выбачьте, что не на соловину, просто чтобы вы понимали. Письмо получил Стивен Жуберт. Это мой муж. Письмо. Офис Of United States, сенатор Рафаэль Уорнок. Давайте вот это сейчас скопируем и переведем. Офис сенатора США Рафаэль Уорнока. вот, значит, само письмо, идет текст, подпись его. И теперь я вот это вот все скопирую. Ставлю в Google Translate на русский язык для соседей. И вот этот текст сейчас я вам прочту. Уважаемый господин Дюберт, спасибо, что связались со мной, чтобы выразить свою поддержку дальнейшей помощи обороне Украины. Раз слышать от вас по этому важному вопросу. Я продолжаю молиться за украинский народ и за тех, кто оказался в центре этой войны. Мои молитвы также обращены ко всем грузинам, которые прямо или косвенно пострадали от жестокой и непровоцированной агрессивной войны России. Дальнейшее отражение России в Украине является нарушением как суверенитета Украины, так и международного права. И Соединенные Штаты и международное сообщество не могут терпеть несправедливое нападение России декабрь 2022 года, когда я с, гордость, с гордостью присутствовал на совместном заседании Конгресса, где услышал от президента Украины Владимира Зеленского о том, как э, поддержка Соединенных Штатов и наших союзников напрямую помогла Украине защитить свой, свой э, суверенитет и народ от российской агрессии и, и помогла в борьбе за свободу и демократию за рубежом. По этой причине я считаю, что крайне важно, чтобы Соединенные Штаты продолжали поддерживать Украину и отстаивать демократию. Вот почему в прошлом Конгрессе я с гордостью поддерживала значительную военную, гуманитарную экономическую помощь Украине в нескольких случаях. Эта помощь включала 13,6 миллиардов долларов в законопроекте о государственном финансировании на 22 финансовый год, 40 миллиардов долларов в законе о дополнительном дополнительных ассигнованиях для Украины 2022 года. 13,7 миллиардов долларов в продолжающейся резолюции от сентября 2022 года. И 45 миллиардов долларов в законопроекте о государственном финансировании на 23 финансовый год. Что в общей сложности составило более 110 миллиардов долларов в помощи Украине. В прошлом Конгрессе я также проголосовал за законодательство, предусматривающее чрезвычайные дополнительные ассигнования на 24 финансовый год, которое включало более 60 миллиардов долларов в дополнительной помощи Украине. Я был рад видеть, что это законодательство было принято и Палатой представителей, и Сенатором при сильной двухпартийной поддержке. И что президент Байден подписал его в качестве закона 24 апреля 2024 года. Соединенные Штаты и международное сообщество должны привлечь Россию к ответственности за ее насильственное и непровоцированное вторжение в Украину. Вот почему в прошлом конгрессе я поддержал санкции против российского газопровода Северный поток 2. А в 117-м конгрессе я был гордым соавтором закона о защите суверенитета Украины, который призван противостоять российской агрессии, поддерживать Украину и налагать санкции на российское руководство. Мы также должны помнить о тяжелом положении украинского народа. Вот почему я присоединился к своим коллегам из Сената в письме президенту Байдену, успешно призвал администрацию назначить украинцев, имеющими право на временный защи защищенный статус, который обеспечивает облегчение депортации разрешение на работу и другие преимущества беженцам и жителям Украины в Соединенных Штатах. Пожалуйста, знайте, что я продолжаю поддерживать защиту Украины от несправедливого вторжения России. Я понимаю последствия, которые это вторжение имеет для безопасности в регионе и, и во всем мире. Я привержен защите демократии за рубежом. Я обязательно учту ваши взгляды при рассмотрении любого законопроекта, связанного с Украиной. Еще раз спасибо за то, что связались со мной. Пожалуйста, не стесняйтесь, обращайтесь ко мне снова и в будущем, если я смогу быть полезным вам или вашей семье. С уважением, преподобный Рафаэль Орнак, сенатор Соединенных Штатов. То есть это письмо пришло к Стивену на его электронный адрес из офиса от имени сенатора Соединенных Штатов. Он ответил на его послание. Я понимаю, что это для вас дико непонятно, но тем не менее в Америке это так.